Проблемы, которые есть у жителей Новороссии, должны быть решены. Именно для этой цели 12 февраля в Доме правительства состоялся круглый стол. Значит, сегодняшняя встреча, задача, вернее, сегодняшней встречи – это решить наши социальные вопросы, которые сейчас накалились в нашей республике. Мы будем находить решение социальных проблем, тех, которые сейчас у нас существуют. Круглый стол проходил при участии Ассамблеи народов России, Союза беженцев Украины и Парламента Новороссии. На нем обсудили ряд вопросов и задач, которые вскоре будут решены. Первый вопрос нашей повестки дня ⁇ это проблемы социального обеспечения жителей Донецкого края. Второй вопрос ⁇ работа с людьми, потерявшими свои жилища координация действий с пунктами временного размещения, задачи, возникающие при решении проблем бездомных. Третий вопрос. Взаимодействие с гражданами, желающими покинуть территорию республик. Четвертый вопрос. Оптимизация взаимодействия различных структур для решения проблем граждан. Одна из главных проблем на сегодняшний день – это не выплата пенсий и социальных пособий. Начиная с сентября месяца выплаты получили участники Великой Отечественной войны, инвалиды первой, второй, третьей групп и семьи, потерявшие кормильца. Также пенсионерам по возрасту выплатили одну тысячу гривен. Важно, что за летний период на территорию Российской Федерации было вывезено порядка 30 тысяч человек. На данный момент необходимы списки тех, кто планирует покинуть территорию ДНР, а это до 500 человек. Но самая главная задача это – это… Консолидировать в конечном итоге все усилия. Усилия общественников. Усилия других людей и направить это в конструктивное русло. Братский народ готов помогать жителям Новороссии. Гуманитарный конвой, который проходит каждую неделю из Российской Федерации, это подтверждает. Помощь от России она а, неоценима. А, то есть даже не стоит а, заострять внимание на этих гуманитарных конвоях, которые приходят, стоит обратить внимание на а, помощь граждан России, на помощь а, обычных людей, которые видят и понимают то, что здесь происходит, которые верят в победу Новороссии, которые оказывают разнообразную помощь. Все, что необходимо для решения проблем, выстроить взаимодействие между органами Луганской и Донецкой Народных Республик, а также объединить усилия всех организаций России и Новороссии для улучшения работы.